18.09.2015 года в дежурную часть НГУ поступил сигнал от продавщицы магазина продукты, который расположен на улице Чайковского в Ленинском районе города Николаева, о том, что на нее в магазине было совершено разбойное нападение. А именно зашло двое неизвестных и парней, которые прикрывали свои лица, чтобы их в последующем было сложно узнать, и угрожая пистолетом, потребовали передать им выручку, которая находилась в магазине. Продавщица, соответственно, испугавшись, отдала им денежные средства, но и помимо этого злоумышленники завладели также блоком сигаретами. После этого они покинули помещение магазина и скрылись с места преступления. Благодаря тому, что продавщица своевременно сообщила милицию, прибыли работники милиции и по горячим следам был задержан один из злоумышленников, который совершил указанное преступление. Он тут же был опознан продавщицей как лицо, которое совершило указанное преступление, признался в его совершении и был задержан сотрудниками уголовного розыска. В последующем Указанный человек был задержан в порядке статьи 208 Уголовного процессуального кодекса и в настоящее время в отношении него избрано меропресечение в виде содержания под стражей. Находится в СИЗО города Николаева. Второго злоумышленника, которому удалось сбежать в первый день, благодаря, опять-таки, кропотливой работе уголовного розыска, как Ленинского радио, так и городского управления, был он задержан вместе с оружием, ход... с которое применял в ходе совершения преступления, вернее, использовал. И то же самое, он был задержан в порядке 208, избрано мера пресечения в виде содержания под стражей. В настоящее время по уголовному делу производится следственное действие, внесено информация в реестр по части 3 статьи 107 «Разбойное нападение» сопряженное с проникновением в помещение. На белый день. Вообще я в губах. Сюда? Да, есть у А, или железка. Кажется, тут в виде Вот.

задержан за вооруженное ограбление получается. Как расскажите в деталях совершили? Где это было? Где этот магазин находится? Магазин находится на Авангардной улице по проспекту Октябрьской. Ну предварительно ну, договорились с, с подельником, зашли в маску. Ну это буквально минуты не было. Сбрали кассу и ушли. Uh -huh. А вы чем-то угрожали продавцу, когда вошли в магазин? Ну да, была в У кого у вас или у подельника? У меня. Зашел в магазин. Ну, продавщица увидела, ну, что мы ну, в масках, она присела. Я ей сказал, ну, там, ни после, ничего, страшно не бойся, ничего ну, страшного, ну, никто тебе ничего не сделает. Все спросил Дикаса, она показала, где касса лежит. И все на себе сидела, никто там даже не урожал. Я же там это быстро, очень было секунд 30. А сколько в кассе денег вы забрали? Ой, я не, а не, знаю, не знаю. знаю, в кассе, по-моему, у меня ее не было, она у поддельника. Рублей 400 или 500. ваши действия, когда вы с магазина выбежали, куда пошли? Ну, мы сначала выкинули в мусорник одежду, что у нас было, и потом уже собирались там уезжать в деревню. Зашли еще до одного парня, но к кому мы собирались ехать, и вот это шли на автовокзал, получается, задержали поддельника. А вас? Меня задержали вчера, получается. Вы в Николаеве были или успели уехать? Нет, в Николаеве. Кто задержал? В Ленинский район. Судимости есть? Да. Вот какие? Ну тоже за разбор было. Сидел 8 лет. Не работаете где-то, нет? Не, -не, не работаете. Не получается устроиться? Не -не. Семья Ежина. Семья, ребенок -летний. Да, ну, не знаю даже, как объяснить. Ну так по глупости получилось, я полностью вину признаю, раскаиваюсь.